Привет, мои дорогие друзья, с вами Дисудисут, и сегодня я снимаю видео про челлендж холодильник. Ну, короче, погнали. Что не сдрусь? Здрасте. Привет. Так, короче. Я первый. Давайте мне в руку. Не в руку, а так. Рот. Нет, давай он сам выпьет. Тогда размешайте. Фу, как вкусно. Шоколадка с чипсами, яблоковый хлеб. Это быстро. Что я взял? Ты много взял. Одно Чипсы. положи. Ты черный. Какой чипсы? Чем? Русские чипсы. Да нет. С картошкой. Какой картошкой? Так. Это с сыром. Ну да. Это русская картошка, а не русская. А не русские чипсы. Это правильно? Да. Она же нам всем отдала одинаковые пачки. Дальше я... А, кстати, в конце мы сожрем вот это. Что-то. Кто выиграет? Да. Короче, я теперь... Дайте мне что-то. Всё. Решайте. Быстро. Почему такое? И что это? Что? Шоколадку С чем? с орехом. И с чем? И какой шоколад? Черный. Для чего полезный? Ты что, дебил, ума? Все. Все. Закрой. Блин, такой сладкий. Правда? Угу. А меня чипсы холодные. Что тебе холодного взял? Тебе горячий налила. Не горячее, теплое. Давай. Мешаем, все. Пробуй. Ты что быстро не берешь? Что это? Яблоко. А я вот Теперь ты. Шапку. классно. Лайк поставь. Тебя не видно. Блин, ты что-то какой-то жирный больно. Такой гигантский бокал. Давай. Так, давай. Мешайте. Лайк поставь. Все, ешь. Давай. Хлеб. Ага, ты что говоришь? Да, это хлеб. Угадал. Какого цвета? Белого. Красного. Не угадал. Все, теперь берем. Вот так. А, стоп. Хлеб вкусный. Очень. Все, теперь. Смотрите канал Анвар Сияр. Советую. И как там? Алькала. Там. Все, да? Можно. Трах тебе дох, тебе дох. Трах тебе дох, дох. Ой. Это чипсы. Чипса. Русская картошка со вкусом сыра. Да. И с шоколадом. Давайте подам сочетанием. Например, у меня такое сочетание. Сочинение. Все, сочетание. Чипсы и хлеб. Чипсы. А у меня шоколад и яблоко. У меня... Да. Шоколад? Да. Не, у нее шоколад. Сейчас ты будешь есть. Ну я, подожди. Она, оказывается, просто пробовала и 2 часа нам объясняла. Все, давай теперь ты. А, ты. Шапка. Можно я шоколад попробую? Короче, можно только орех шоколада. Все. Все? Да, все. Колбаса. Да, колбаса. У тебя такое сочетание. Яблоко и колбаса. Нет. У меня чипсы, вот это, что это, шоколадное все. Теперь я. А у меня Чипсы и хлеб. А сейчас, так, шоковое состояние, мешаем. Фу, какой Ты мне что-то упало. Там Индан стоит. Ну ладно, Что-то упало. все, давай, можно. Опять хлеб. Ты просто очень любишь хлеб, понимаешь? Ты что ты уронила? Это не я. О, печенька! Вот здесь у нас пришла наша сестренка. Ага. Тяжелая. Сейчас она все
съест наша сестренка. Так, пока что да. Так, стой. Мы Ян, входим на подожди. паузу. И мы Мы- продолжаем. Да, потому Я что... Она уже. Я любитель хлеба. Да, ты очень любишь хлеб. Одевай шапку. Я? Да. Я. Давай так. Надеюсь, больше хлеба мне не попадет. Вот так не. Надоел мне. Ты прям, знаешь, какой-то хлебный. Я хлебный король. Хлебушка. Как раз Я хлеб. огромный Все, стакан. давайте, Давай мешайте, мешайте. Теплый. Все. Ой, что это? Шоколад. Это что, пони, что ли? Что это? Шоколад, да. Шоколад. Илья, ну ты вообще. Что это? Шоколад. Я думала, колбаса попалась. Все? Да? Блин. Попал. У тебя какое сочетание? Шоколад, чипсы и колбаса. А у меня хлеб и чипс. А, нет, у тебя чипсы. Все? Нет, закрой. А куда еще один третий хлеб делать? Ты его съел. Ты сожрал. Я два съел. Ты только 2 куска принес. Ага, я же один хотел сломать. Быстрее. Ешь. Бери. Да. Фу. Какое яблоко? Яблоко. Колбаса. А у нее яблоко, колбаса и яблоко. Все, я, короче, ее сразу одену. Красиво. Очень, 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 очень. Давай, одевай шапку. Короче. Так, Стой! Ты чё? Чё? Я еще не помешала. мне сыр попался. Да, ты? Да. Да? Да. Нет. Не дышать не Ешь. Бери. Офигевший. Шоколад. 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 Какой? Черный. Для чего полезный? Для ума полезный. Все, снимай. Теперь ты. М, А, теперь я. Теперь ты. Мешайся, давайте. Кто-то. Раз, два, три. Дети муж. Ты чё? А я шоколад сюда убрала, я его сюда придвину. Спасибо. Пожалуйста, это шоколад. Давай, ты чувствуешь? А малец, подожди. Ой, он такой сладкий. Пока у нас еще никто не проверил. Ты поедешь. Надо что-то принести. Такое сложное. Потом. Раз, два, три. Все. Это сыр. Все. Шоколада больше нет. Сыр. Я хотел сыр взять. Вот тоже. Он вкусный. У меня Мешайте. 2 шоколада. Тоже не вот. Мешайте. У меня вот здесь красный, Всё. Алина. Печенька. Давайте, мешайте. Мешайте. Тут очень, Все? Да. тут очень полезные сочетания остались. А, яблоко. Я уже думала, что такое. Ну да. Шоколад ешь. Сейчас. Все, шапку закрывай свою. А. Ты. Я? Да, ты Да. после меня. Все. Все, давай бери. Это чипсы. Так, сочетание. У меня 2 шоколада, потом колбаса. У меня 2 хлеба. А я чипсы. Я не помню. съела А, шоколад. у меня яблоко, яблоко, потом сыр, колбаса. Шоколадку. Ешь. А, не, она не хотела. Еще Просто она не ела. Просто она не ела. чипсы, да. У меня... А давайте кому яблоко. тройной попадется, например. Тут остался только сыр,
А мне еще есть... Давайте у один. кого что-то попадалось 3 раза, тот это ест. У меня что? Шоколад у меня 2 раза попался. Это 1, А, это ты- 1, У меня 2 раза, а яблоко. а нужно 3. Тебе же яблоко попалось, а тебе один Ну, раз. мне тоже яблоко. Ну, а Нет. яблоко было 3 кусочка. Нет, у меня это. Ну, 3 кусочка, короче, собрать. Нет, был один большой, было Да. 2 кусочка. Я льда не отломала Нет. половинку. 2. Подождите, сейчас. Мы А, продолжаем. вот хрен. Все, давай, короче, кто? Я Давай закрывай. хотела бы мне сейчас печеньку достать. Ага, сейчас будет тебе печенье. Стой, еще не все, я же мешаю. А, я... Давай, Ты бери. печеньку убрала. Нет. Подожди, Она стой, печенье стой. убрала. Да вот, видишь, они лежат, да, перемешаю. Все, давай, Все. бери. Фу, хватит искать. Все, сыр, все. Бери свой сыр, все. Сыр вытащил. Почему ты сказала? Все, вытащил одно. Все, Сыр. дальше я. Вкусно. Че учишь? Все, давайте. Ма. Бери, вот сыр. А! Ой, это печенье. Почему фу? Не люблю печенье. Я только люблю с чаем. А, теперь я же. Очень такие уж Да, побыть, когда пошли. ожидания остались. Давайте. Давай, все, бери. А, чипсы. М. Я не хотела Теперь чипсы. Я. Ты? А что ты хочешь? Не хочу А Мешай. я тоже хочу сыр, я вообще никогда сыр не ела. Все, давай. А я хочу колбаску. Где? Вот. У тебя 2. Где? Яблоко! Эврика! Ты открыл Всемирную Америку. Давайте. Она Давай. такая прикольная яблоко. Давай. Давай. Я думаю, что огромное такое? Твоя любимая. Сыр. Ну да. Так, осталось 4 предмета. Это печенье. Нет, 5. Почему 5? Короче, колбаса, сыр, печенье, чипсы и вот это. Все, давай. Это мусор. Сыр. Давайте, спасти. Сейчас я будет Я сейчас сейчас возьму, колбасу. я сейчас возьму по-любому колбасу. Да. Мешай. Бери. Только колбасу не убирай. Да, не упаду. Подожди. Я тебе что, по голове дал? Да. Нет. Ты вот здесь? Да. Смотри, что мы сделали. Так, короче, чтобы осталась одна колбаса, все по чесноку. На. Так, теперь я. Ты одно стол? Эй, А, теперь Она у нас... съест последнюю. не, Да. это не надо, это приз. Надо. Ну, мне Колбаса. вот это. Короче, Да. у нас все выиграли, все говорили. Всем и всем делим. Там как раз приз. Да. Ножницы. Я не могу открыть. Все. Что это такое? Короче, смотрите, как это делается. Ел? Я ела. Это пластмассовые трубочки? Да, пластмасса. Я думала, это... Короче, Знаешь, что это? вот так. А, я ела вот такие. Как фруктовые. Банан и клубника. Не знаю это. Ставьте лайки, если хотите. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Смотри, Если не смотри. Всем пока.